Харибол. Haribol. Харибол, yes, now hear you. So yesterday we was talking about a Kali Yuga. Вчера мы с вами разговаривали о Кали-юге. Kali Yuga, this is a Yuga of Kali. It's true. Да, вот эта эпоха, которую мы живем, называется Кали-юга, и это эпоха Кали. Это правда. This Yuga comes step by step. Satyug, Treta, Dwapar, Kali. Satyug, Treta, Dwapar, Kali. This time is Kali Yuga time. И эти юги, они имеют четкую свою систему, как они наступают, да, то есть идет сначала Сатья-юга, потом Трета-юга, Двапара-юга и Кали-юга. То есть всему свое время, и вот это время Кали-юги. All Yuga show their effect. И каждая юга приносит свои какие-то характеристики, да, то есть у каждой юги есть свои особенности. Kali Yuga have many bad qualities, but Kali Yuga have one good qualities also. Да, в Кали-югу, конечно, очень много плохих признаков, плохих характеристик, но одна черта Кали-юги есть очень хорошая, очень позитивная. So we should take his one good qualities. И вот мы должны как бы концентрироваться, держаться вот этой одной позитивной ее характеристики, одной позитивной ее черты этой юги, этой эпохи. So Kali Yuga try to control everyone. It also is true. Конечно, Кали-юга пытается контролировать всех, каждого. Это тоже правда. Kali Yuga have lives in 4 places. Yesterday I told to you. Помните, вчера Гуру Махарадж нам говорил, что Кали-юга живет в 4 местах. То есть там, где ее обитель вот этой эпохи деградации, падения, разрушения. Dhyutam Panam Striya Suna. Dhyuta is playing with money. Первое место — это место там, где играют на деньги, то есть это все азартные игры. Where people play with money is casino and gamble like this. И, ну, например, вы знаете казино, где люди играют на деньги, любые карточные игры, интернет-игры, где задействованы тоже интерес какой-то денежный, да, то есть туда приходит Кали-юга. People have so much money today. В нашем современном мире люди имеют достаточно-таки много денег. Who play with money, he is today rich man. И кто играет этими деньгами, тот становится еще более богатым, становится He богатее. spend money on gamble and maybe in 2 days he becomes poor and stay on the road. He left his everything. И, ну, можете себе представить, что кто играет на эти деньги, он может в 2 дня, как говорит Гуру Махарадж, стать бедным и оказаться на улице, бомжом стать, все проиграть. When that people used to this casino gamble, they never live happy in their life because this everything there everywhere lives Kali Yuga. Kali Yuga likes cheating. This game is from cheating. И все эти игры в казино, карточные, любые другие азартные игры на деньги, это все есть обман. Поэтому, говорит Гуру Махарадж, эти люди никогда не будут счастливы, и жизнь не будет счастливой.
потому что Кали-юга входит с этими играми к ним и не покидает их. Some people used to play with money, they never becomes rich. They always be like poor. Maybe today, for sometimes or for few days, few months, Мгм. he can become rich, but in real life, he will be poor. One day he will lost their all money. Yes. И, конечно же, эти люди, которые играют азартные игры, они никогда не станут богатыми. Может быть, на какой-то короткий период времени, говорит Гуру Махарадж, они там получат какое-то несметное богатство, но, скорее всего, и так случится, а, что все эти деньги они потеряют. И даже если внешняя видимость, что это богатство, эти люди очень бедные, он говорит, очень бедные. Okay, no matter, he becomes rich, but Ну, in this, например, они he становятся receive this money with play, so Kali Yuga will live this money. Например, эти люди становятся богатыми, но когда они получают эти деньги, с этими деньгами входит и Кали-юга, с ними живет и Кали-юга. Kali Yuga Kalha Priya. If Kali Yuga, like this money will come in your house, Мгм. И если эти деньги входят в дом к этому человеку, входит, соответственно, и Кали-юга туда же. this money will come in your house with much bad energy, because where from you receive this money? Somebody lost this money, therefore you receive this money. И когда входят эти деньги, очень много негативной энергии входит в тот дом, а, когда входят эти деньги, выигранные в казино, в азартные игры и так дальше. Почему много негативной энергии, говорит Гуру Махарадж? Потому что это деньги тех людей, которые их просто потеряли, ну, то есть проиграли, да, то есть как бы деньги с негативной энергией, энергетикой. Somebody got pain, therefore you receive that money, this money. И на самом-то деле кто-то получил очень много страданий, боли, когда расстался с этими деньгами, да, то есть кто-то страдал, что он проиграл, а этот человек получил, кто выиграл. This game we are playing for people, you, me, Irina Silotka, and Inga Mataji. It's this example, like, yes? Mhm. Yeah. Например, мы играем вчетвером какую-то игру. So one day that money will come to me. В один день, например, все наши деньги, вот когда было 4 игрока, деньги троих перешли к одному. This money will come to me. So three people is not happy because they lost that money. И получается, что 3 этих человека, которые потеряли эти деньги, они очень несчастны, они страдают, потому что они потеряли деньги, они проиграли. А 1 человек обогатился. Но обогатился чем? Какой энергией он обогатился? Even I will receive this money, but three people will give me this, give to me this blessing. И даже если говорит Гуру Махарадж, припустим, что это была игра между нами, да, что если я, говорит, получил эти деньги от 3 людей, но они дали мне с этими деньгами и их проклятие. When it happening like here, so Kali Yuga becomes so much happy because this is a Kali Guna, Kali Yuga Guna. И вот, конечно, когда такое происходит, Кали-юга в этот момент очень сильно счастлив. Почему? Потому что это одна из гун, Кали-гуна, то есть это одна из характеристик, да, Кали-юги, когда люди становятся несчастны, люди страдают. Вчера мы об этом говорили, да, то есть когда, что такое Кали-юга, какие ее характеристики, когда разрушаются взаимоотношения между людьми. When people receive like this money, they will not spend this money on right way, on good way. They will spend this money on wrong way. Maybe drink alcohol, eat some meat, and go like as prostitute, and like only on bad things. И вот когда люди получают такие деньги таким путем вот этих азартных игр, скорее всего, так будет, что они будут использовать эти деньги не в нужное русло. Они их потратят
Сейчас, одну секундочку. Они их потратят на то, чтобы развлекаться, пить алкоголь, есть мясо, идти куда-нибудь заниматься незаконным сексом. То есть эти деньги по-любому будут, м, будут использованы в неправильный способ. Second, Dyutam Panam, drink alcohol. When people drink alcohol and that place also serve this alcohol, Kali Yuga also live there. И второе место, где живет Кали-юга, это алкоголь. Там, где люди употребляют алкогольные напитки, туда приходит Кали-юга со всеми его характеристиками. And Striya, there people use illegal sex. There also live Kali Yuga. И третье место, где живет Кали-юга, это нелегальный секс, то есть секс вне брака, секс с другими партнерами, которые не в семье, не муж с женой, а за пределами семьи. Suna, where people like cut animal and distribute, like serve and sell this meat also. There also live Kali Yuga. И четвертое место — это когда люди убивают животных, разделывают это мясо или потом распространяют это мясо или что-то с ним делают, продают это мясо даже, да. То есть все, что связано с этим убийством животных, это четвертое место, где живет Кали-юга. We should be carefully from this four way. Мы должны быть очень внимательны вот с этими 4 пунктами, где живет Кали-юга. And we should know also in our house coming that money, which way coming this money. И когда деньги приходят в наш дом, в нашу семью, говорит Гуру Махарадж, мы должны быть тоже очень внимательны и знать, каким путем пришли к нам эти деньги, какие это деньги. And Shastra is telling we should spend our this 10% money from our money to like as charity, as some holy place, and like some on the God way, spiritual way. Yes. И вот в When some Шастре говорится, что people какие бы деньги ни пришли, 10% люди просто обязаны потратить на благотворительность, на святые места, на поддержание духовности. То есть это деньги люди должны отдать Богу 10%. why we should give this 10% money, because we working this, so 100% is our money. Why we spend this 10% to God? Why? It is Вот the сейчас question. Гуру Махарадж говорит, это вопрос. Мы же заработали 100%, мы заработали вот этих 100%. Почему мы обязаны эти 10% отдать Богу? Почему? Because Shastra is telling there some part also is for God. Why? Because like Surya, sun giving you like energy, some light, but you not pay to them money. But government give you some electricity for your house, but you need to pay every month their money, otherwise they will cut your electricity. Yes. И вот почему нам необходимо платить вот эти 10% Богу на благотворительность, на храмы, жертвовать святым людям. Потому что, говорит Гуру Махарадж, в шастрах так написано, что 10-ю часть надо отдавать на благотворительность, 10-я часть принадлежит Богу. И вот сейчас он привел пример, что, например, мы пользуемся светом, солнцем, мы пользуемся его энергией, и мы не платим солнцу. Но у каждого из нас есть электричество в домах, и по истечению месяца нам приходят счета, по которым нам необходимо платить. Вот эти счета мы оплачиваем, а то, что дает нам Бог, да, этот воздух, эту энергию жизни, это солнце, это тепло,
эту воду, да, имеется в виду как воду, мировой океан, да, то есть за это мы не платим, это все принадлежит Богу, мы просто пользуемся этим. Поэтому because 10-я we часть — also это для are Бога, using of nature. потому что мы есть пользователи этой природы. We living on some like earth is our mother, Мы mother живем на earth. этой земле, земля — это наша мать, We receive some carbon dioxide from some oxygen from trees, and trees take our carbon dioxide. We have like a communicate like a common with them, like да, they receive мы our можем получать carbon кислород dioxide, от they gives us растений, да, oxygen. и идет постоянное оснащение нас кислородом через воздух, через этот кислород, который вырабатывают растения, деревья. Природа позаботилась об этом очень хорошо. We use water, Мы water from используем Varun Deva, воду, from Indra. воду и как Варуна Дева, и как Индры, небесную воду, которая в виде дождя снисходит к нам. We use some like some cold from moon, hot from sun. Мы пользуемся тоже вот этой прохладой, когда наступает ночь, когда выходит луна. Мы пользуемся теплом, когда встает солнце, наступает день. И нам радостно, когда столько энергии, столько света и тепла дарит нам Сурья-Дев. And we use like air from Vayudev. Мы тоже пользуемся воздухом, которым заведует Вайюдев. Therefore, we should give something little bit for like this nature also. We should spend something. И поэтому нам необходимо хоть немножко, но и отдать природе, быть не только пользователями, да, а как-то привести это в какой-то, хоть какой-то баланс. If we have a possibility, so please put some tree near our house. Если есть возможность, нам необходимо лучше всего посадить какое-то дерево возле нашего дома. So we should therefore we should give this 10% to divinity, for spirituality, for God. We should spend this. И поэтому вот эти 10% всего нашего заработанного честным трудом мы должны эту часть отдавать Богу, отдавать на благотворительность, отдавать на духовность. If you will do this, so you will increase in your life more and more develop. И вот как бы если мы это делаем, то действительно все увеличится в разы просто в нашей жизни. Благосостояние и хорошая карма. Shastra is telling when people becomes a user, so one day they receive so much bad karmas because they he is as like a user, always use, not give back to God also. И вот в шастрах говорится, что наступит такой день, что все вот эти пользователи, все эти потребители, которые и умеют только брать, брать, брать и ничего не возвращать обратно, они в один день получат очень много негативной, плохой кармы. Like we receiving this everything from nature, we receiving this as borrow. We receive this body also for our parents, for our pitris. We receive from where from we receive this body? From our pitris. И вот If they will получается, not born us, where from we come in this world? что мы все это вроде как позаимствовали, да, то есть нам это дали как в долг, это не наше. Поэтому природа дает нам, и даже вот это тело, говорит Гуру Махарадж, откуда мы его получили? Мы получили его от наших родителей и от наших предков, если взять полностью весь род. Мы тоже этим только пользуемся, это не нам принадлежит. Therefore, we should spend little bit for our pitris also. Поэтому немножко нам надо, ну, сколько можем, сделать, и сделать что-то хорошего, возвратить что-то, и нашим предкам тоже.
Therefore, Shastra telling about this 10%. Our Поэтому 10% is our energy. Поэтому Шастра и говорит про эти 10%, про эту маленькую долю, да, то есть маленькую часть, которую мы можем отдать за все то, чем мы пользуемся. Yes. Это как And энергия, говорит Гуру Махарадж. Это вот, вы же понимаете, что деньги это есть продолжение нас, потому что эта энергия, мы зарабатывали их, мы вкладывали туда свои способности, таланты, свою энергию, свое время. Поэтому если мы это отдаем, получается и мы там, где наша энергия. tomorrow is big Ekadasi also in this year. И вот завтра Экадаши, и это тоже такие особенный день Экадаши, большой день, говорит Гуру Махарадж. This Ekadasi is Dev Uthni Ekadasi. Dev means Chaturmasa will complete tomorrow. Чатурмас, вот этот месяц, будет закончен завтра, именно завтрашний день. According the Veda, Chaturmas started Devsyoni Ekadasi, also started from Ekadasi. Эти 4 месяца, они начались тоже с Экадыши, с одного определенного дня, и завтра, в день Экадыши, закончится этот период. From this Devsyoni Ekadasi, according the Shastras, Lord Vishnu sleep for 4 months. И это говорилось о том, что на протяжении вот этих 4 месяцев Господь Кришна все время спал. So according the Vedic traditional, Lord Vishnu sleep 4 months. Поэтому, согласно ведической традиции, Господь Вишну спит 4 месяца. Before 4 months, when started the Devsyoni Ekadasi, when Lord Vishnu sleep, and tomorrow he will wake up. И вот в тот день, 4 месяца назад, когда был Экадаши, он уснул, и вот завтра он проснется, Господь Вишну. And until this moment, 4 months, И вот, people should not do some like Shubha Karya, means good work. и Should вот not start it. на протяжении этих 4 месяцев по ведической традиции, те, кто соблюдают ее строго, люди не могут делать ничего хорошего. То есть Господь спит в это время, поэтому и благие какие-то начинания в эти 4 месяца не делаются. We accept this like demigod sleeping with this 4 months. И вот как бы в таком вот понимании спит Господь Вишну, и все полубоги тоже спят, поэтому никакой поддержки от богов люди не могут получить в эти 4 месяца. And until this 4 months, we didn't do any like a good job as like a marriage. Мгм. И вот на протяжении этих 4 месяцев до завтрашнего дня люди не могут, например, жениться, потому что это хорошее мероприятие, да, то есть как бы для того, чтобы иметь благословение богов, необходимо делать это в правильное время. Until this 4 months, in India have stopped marriage. Nobody cannot Вот, do marriage. вот в Индии на 4 этих месяца никто не женится, то есть это приостанавливается, ждут And благоприятного. like also people cannot enter in their new house. No, like they can prepare, they can build, but when this Vishnu wake up, then they enter in their new house. И вот, например, покупать новые дома и особенно входить в новые дома, тоже говорит Гуру Махарадж, что благоприятно именно после завтрашнего дня, когда Вишну уже проснется. Вот тогда можете делать новоселье, можете заселяться в новый дом. Это будет правильно, да, с правильными энергиями и благословением от Господа. And tomorrow, according the Vedic traditional, is a Tulasi Vivaha also. И завтра именно празднуется Туласи Виваха,
То есть свадьба Туласи. So tomorrow we will organize also Tulsi Vivaha here. Да. Завтра мы тоже организуем виваху для Туласи, тоже сделаем эту церемонию бракосочетания Туласи, свадьбы Туласи. So all first when wake up Lord Vishnu, Сначала проснется Господь Вишну. we offer them Tulasi Devi. Мы предложим Туласи Деви. And we make some Vishnu's like marriage with Saligram. Saligram Sila like we have. И тогда свадьба и с шалиграммом будет. Когда Туласи и с Господом Вишну свадьба была, но это был шалиграм. One time when Tulsi this is the katha of Tulsi's past life. Это катха из последней жизни Туласи. Tulsi give to this blessing to Lord Vishnu. Vishnu becomes a stone. Когда Туласи дала свои проклятия, скажем, да, disblessing Вишну, он превратился в камень. I'm forgetting name of their husband. He was demon. Вот в это время у Туласи был муж, и он был демоном. Until this moment, he was hurting to demigods, but his wife Tulsi was very good devotee of Vishnu. И до этого момента этот ее муж, у него было много войн и с полубогами, он постоянно сражался с ними, но его жена Туласи, она была чистой преданной Господа Вишну. When Tulsi knows Vishnu cheated to Tulsi and killed their husband, then she gave to Vishnu this blessing, you become stone. И вот когда Туласи узнала, что Вишну убил ее супруга, даже несмотря на то, что он был демоном, она дала ему вот эти проклятия, и тогда Вишну превратился в камень. Then he become stone. Then all demigods pray to Tulsi, please, he is our God, this, that. Then she forgive to him. Then he become again Vishnu, and he give her blessing. When I will wake up, so I will get married with you first. И He вот, accept her as wife. и вот тогда начали все полубоги молиться, просить Туласи, пожалуйста, смилостивись, это же Бог наш, как он может быть камнем, сделай что-то, чтобы твои проклятия ушли. Она сказала, да, хорошо, я сделаю, и Вишну опять вернее, этот шалиграм опять превратился в Вишну, и он поблагодарил Туласи и сказал, что после того, как я проснусь, ты будешь первая, с кем я женюсь. Я женюсь на тебе. Therefore, when Vishnu wake up, they open their eyes. First, he look Tulasi. When people offer to Vishnu in this day, Tulasi, so Vishnu become happy to them also. Yes. И поэтому вот это вот первый день, когда пробуждается Вишну ото сна, первое, что он видит, это Туласи. В этот день предлагают Туласи Господу Вишну, и считается, что это свадьба Туласи и Вишну. According to the Shastras, when people do fasting of this Tulasi Vivah and do Tulsi marriage with this Saligram, so he like there 10,000 birth papa can become finished. И вот считается, что кто завтра будет соблюдать пост, когда была вот эта свадьба Господа Вишну и Туласи, и кто проигрывает эту лилу, предлагая листья Туласи Господу Вишну, тот 10 тысяч своих плохих жизней, они уходят, они сгорают, вот эта карма 10 тысяч плохих According to Shastras, жизней. Согласно шастрам, according to Shastras, we have 84,100,000 worth.
согласно шастрам, у нас 8 миллионов 400 тысяч форм жизни. So God forgive to us this 10,000 birth like sinful. И вот эти 10 тысяч жизней нам будет прощено, если мы будем делать завтра, соблюдать Экадыша. And we should offer this day to Srimati Tulasi Devi, marriage with her like a Salegram, and we should do fasting also and do in the evening their puja also. И вот мы завтра будем предлагать Господу Вишну Туласи, и будем делать виваха, свадьбу Туласи и Шалиграма, и сделаем тоже вечером пуджи, сказал Гуру Махарадж. So I tell little bit, if people wants to do this, take some plate, there some rice, not their rice, like turmeric powder, milk, water. We should offer to Tulasi Devi. Мгм. Завтра приготовьте, пожалуйста, блюдо, где у нас будет куркума, порошок куркумы, молоко и вода. Ну, сначала Гуру Махарадж сказал рис, потом сказал rice. We need to prepare in rice or no? No, not rice, because rice is not good. Because Tulsi also have some fasting this day. Yes, потому что Туласи тоже соблюдает пост выкатываешь на зерно-бобовые, поэтому рис не готовим, а молоко, вода и порошок куркумы. And we should offer some like fasting food also to Tulasi, and round to her 21 times their parikarma, and offer her incense and deepa also. И вот нам надо приготовить какой-то прасад для Туласи, именно экадышный прасад, то есть без зернобобовых, и сделать 21 круг, обходить вокруг Туласи, 21 круг парикрамы, и предложить ей дупу и дипу, то есть благовония, палочки благовония и огонь, лампадку дипу. And in the evening time, we should do their puja like this usual, like offer deepa, dhupa, and like water, some food, and some seasonable fruits and vegetable also. Мгм. И вот вечером мы сделаем пуджу, то есть подношение, предложение для Туласи Деви, как обычно, тхупу, дипу, то есть благовоние, огонь, воду, какие-то фрукты, сказал Гуру Махарадж, возможно, и овощи тоже. So we should do Tulsi puja like this, and we also will do in the evening. Maybe I don't know what time. I will tell tomorrow time what time we will do Tulsi puja. Завтра мы будем знать про это время, когда точно это будет делать Гуру Махарадж. Говорит, что это будет вечером, но когда вечером, мы узнаем завтра. If somebody cannot do Tulsi puja in their house, they can join to us also. Если мы не можем это сделать, у нас не позволяет это сделать дома, эту пуджу, They условия. can do Mansik puja, and I hope they will receive all fruits. That И is as real puja. yes, of course. И Гуру Махарадж сделает от имени нас всех, поэтому он говорит, просто присоединитесь к этой пудже вечером, и я сделаю от имени вас всех, и вы получите плоды этой пуджи. And somebody have any questions about Tulsi puja? У кого-то есть какие-то вопросы по Туласи пудже? Okay. And I was listening to my Guru Maharaj. Я слушала своего Гуру Махараджа, говорит Гуру Махарадж наш. Guru Maharaj telling before long time he was with his Guru Maharaj. И его Гуру Махарадж рассказывал ему историю
которая случилась еще много лет назад с его Гуру Махараджем. Guru Maharaj was in his Guru Maharaja's disciple house. И вот Гуру Махарадж, нашего Гуру Махараджа, был в это время в доме своего Гуру Махараджа, там, где живут его последователи, его ученики. So Guru Maharaj's Guru asking to his Guru Maharaj, you told when people is like have enough anger on inside of them, enough bad qualities inside of them, they never like Lakshmi cannot stop at this house. So he has much bad qualities. Sorry, please. Why? Sorry, please. Sorry, please. All your speech now was interrupt because internet problem. Yes, I'm telling. So one time, Guru Maharaj telling, asking to their Guru Maharaj, this guy has not good qualities. He is smoking and sometimes he drinking also, and he has enough anger, he has much bad qualities. Until this moment, he has Lakshmi. Ага. Why? И вот его Гуру Махарадж спросил у своего Гуру Махараджа в это время, что, посмотрите, есть такие люди, которые ведут разгульный способ жизни, они употребляют алкоголь, они, например, там курят, у них нет достаточно наработанных хороших качеств, то есть они не воспитали в себе, не взрастили эти качества, но у них достаточно лакшми, у них достаточно денег. Как это может быть? And he visit to his house only one time for a few minutes because he was asking to Guru Maharaj's Guru Maharaj. Therefore, they gone to his house only for one time. И вот в этом доме, он говорит, на несколько минут он только зашел в этот дом, потому что Гуру Махарадж потом дальше шел куда-то, покидал этот дом. Then Guru Maharaj told, you know why his house have this money? Ага, они спрашивали просто про этот дом, наверное, вот этого человека, который был его учеником. И вот тогда этот Гуру Махарадж ответил, вы знаете, почему богат этот дом, почему в этом доме есть деньги? Because his wife. Потому что это причина всему его жена. He told, I don't understood how is possible his wife. И тогда он ответил, я что-то не понял, Гуру Махарадж, что значит, потому что его жена? Then Grand Guru Maharaj told his wife wake up early morning 4 o'clock. И тогда вот Гуру Махарадж, нашего Гуру Махараджа, да, то есть как дедушка Гуру Махарадж, сказал, его жена встает в 4 утра. And then Этого человека, хозяина дома. She clean their house. И она начинает с того, что убирает полностью весь дом. And after she make swastik on the like on entrance place, swastik, you know, like this swastik. Yes, we know swastik, yes, we know swastik, yes, Гуру Махарадж. И это в Индии есть такая традиция, что обязательно надо выложить свастику перед входом в дом. То есть у них всегда вот как бы на улице идешь и очень, ну не только свастики, какие-то другие мандалы, не знаю, что они обозначают, но очень красиво выложены. То есть это делает женщина. Высыпают специальным рисом, наверное, или может каким-то другим зерном и разноцветным. То есть делает вот эти мандалы, делают эти свастики. So she makes some swastik and put there some rice.
Мгм. И вот она делает свастику именно с рисом, говорит Гуру Махарадж. Да? Рис. And everywhere, all their house some water. First she offer water to God, then she put this all water inside their house. И вот сначала она предлагает воду Богу, а потом разбрызгивает эту воду по всему дому. And morning she offer dhupa, evening she offer deepa in their house. И вот утром она зажигает палочки благовония, дуба, а вечером она предлагает огонь, дипу для And she алтаря. do some chanting and some spiritual practice also. И, конечно же, она делает свою духовную практику, то есть она читает мантры, она читает свою джапу личную. Therefore, in his house lives Lakshmi. Вот почему в их доме живет Лакшми. Not from him, from their wife, because their Не, wife is не по причине вот этого человека, хозяина дома, а потому что жена у него такая. many kathas have in Vedas. Many demons have good their spiritual wives. They all gone on paradise, on Vaikuntha because of their life. They never did any good karma. Their wife did good karma. Because of their wife, they receive very good place on the Godhead. И вот сейчас Гуру Махарадж говорит, что в святых писаниях, в священных писаниях есть очень много историй о том, что у демонов были очень благочестивые жены, которые делали очень строгую садхану, которые были чистыми преданными Господа. И вот эти демоны, они не пошли в ад, они все были спасены благодаря своим женам, потому что все мы очень тесно связаны. Обычно муж и жена — это принимается в ведической традиции как одно целое. И вот благодаря своим женам они были прощены, и они ушли в рай или к Богу просто. Many demons got on reached to Godhead because of their wife. Their wife was very real devotees. И вот, да, вот не в рай, а именно Господу вернулись, говорит Гуру Махарадж сейчас, что благодаря своим женам, благодаря тому, что их жены были чистыми и преданными, они прямиком вернулись к Богу, несмотря на то, что были демоны. Until that moment, their husband was very against to them. She did spiritual practice so high they cannot look. When they will look, they will beat them. Not they will tell something bad. They beat them И вот because they говорит, were. yes, и вот говорит Гуру Махарадж, вы представьте себе, это не то, что эти жены просто сели и начали делать эту духовную практику, чтобы все видели и не прикрываясь, да, то есть как бы, они делали это все скрыто от своих мужей. Мужья даже не знали о том, что они этим занимаются, потому что если бы они узнали, говорит, они не то чтобы отругали, нет, они бы просто побили этих жен за то, что они воспевают имена Бога, за то, что они делают духовную практику. Есть. I tell you one story in Я расскажу Ramayana. одну историю с Рамаяном. You know, Vibhishan, brother of Ravana, Брат Раваны. Hina knows because she looking movie. So, Irina, one time, Meghna, no, Vibhishan was in their room. И вот брат Раваны однажды в один день был в своей комнате, So he chanting Ram, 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 Ram. и он воспевал имена Бога. Рам, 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 Рам. So some demon looking where from this receiving hearing from this Ram, Ram, Ram in Lanka. Then he looked, oh, Vibhishan chanting Ram, Ram, Ram. And you know, many people have, they wants to receive something good and they goes to direct Ravana and tell to them, your brother chanting Ram, Ram, Ram. И вот какой-то человек услышал, что как это на ланке разносится имя Бога, Рам, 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 кто это говорит? Он проследил, посмотрел, ох, да это же брат самого Раваны. Что надо сделать? Надо быстрее донести ему, что вот твой брат занимается вот такой вот деятельностью.
He chanting your enemy's name, Ramchandra name. You know Ramchandra name. Он же читает имена твоего врага, Господа Рамы, сказали они этому Раване. Ravan becomes so much angry. I will kill him now, and he start to going to him. И он тогда сказал Равана, я его сейчас же убью. И начал идти к нему, пошел к нему. First, he listening from his, he put his ear and listening. Yes, he telling Ram, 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 Ram. He also sure. Yes, he chanting Ram, Ram, Ram. Сначала он послушал, действительно ли это так, как сказали эти люди. Послушал, да, раздается звук святого имени. Рам, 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 произносит его брат. He told, what the name of their brother? Ravan told to his brother, why you chanting this name? He knows Ram is my enemy. И тогда Равана в злости начал говорить своему брату, почему ты произносишь это имя моего врага, это имя Рамы. Vibhishan really was very good devotee of Ramchandra. You know? А его брат был действительно хорошим преданным, чистым преданным Господа. Then he changed this story. He told, hey, I was not chanting name of Ramchandra. I was chanting your name. И тогда он, чтобы это как-то загладить, говорит, нет, что ты, я не прославлял имя Рамы, я прославлял твое имя. Because I'm chanting your name and your wife name. Your name is Ravana. So your wife name is Mandodari. Therefore, I'm telling their name Ma. Вот тогда, говорит, я прославлял тебя и твою жену Мандодари. Равана и Мандодари Равана, Мандодари Ма, и получается Рама. Я прославляла вас обоих. My brother, I love you so much and your wife also. But I cannot chant Ravan Mandodari, Ravan Mandodari, Ravan Mandodari, Ravan Mandodari, Ravan Mandodari. It is so long. So therefore, I'm chanting Ram. He told, yes. You are very good. You are the best one brother in this world. Да, и тогда Равана остался очень доволен этим, потому что брат сказал, ну я же не могу произносить такие длинные ваши имена. Равана Мандодари. Поэтому я сократил по первому слогу. Вы знаете, что в санскрите там именно по слогам все идет. Там слоги, как бы уже каждый слог имеет значение, вот они там переставляются, как бы меняется значение, поэтому Ра как Равана, Ма как Мандодари, и поэтому, говорит, я именно читал Рама, имею в виду вас. И, конечно же, Равана, как любой демон, который очень любит лесть, который очень любит похвалы, которому это необходимо, это есть вот как бы его подпитка, его эго. Это демонические качества, да, которые у нас тоже есть, когда нам очень хочется, чтобы нас похвалили, что-то приятное услышать. Вот. Он остался довольный. Да, у меня лучший брат, говорит, в мире. Он просто прославлял меня, мою жену. So sometimes devotee also should be active. They can chant quickly. И вот, говорит Гуру Махарадж, преданные тоже должны как бы быть активными, должны иногда пользоваться разумом и быстро понимать, в какую ситуацию мы попали, да? Like many Matajis have in our group, their family against to them with this spiritual practice. So they cannot do this. Maybe they can change somebody asking, what are you doing? Then she can tell, hey, no, nothing. Just I'm doing my working my job instead. И вот Гуру Махарадж говорит, что даже в нашей группе есть много матаджи, много женщин, которые вот
говорили Гуру Махараджу, что их мужья или их семьи против того, чтобы они занимались духовной практикой. Вот как бы я же тоже всегда присутствую, поэтому я слышу, как люди делятся этим. И Гуру Махарадж говорит, вы должны тоже иметь как бы достаточно такой вот подвижный, подвижный в этом отношении ум, чтобы быстренько найтись и сказать своему мужу: ой, да я тут убираю, я, ну, как бы, что ты делаешь? Я убираю, или я там что-то другое делаю, я вот этим занимаюсь. But, Если вас застали за тем, что вы произносите имена Господа. but Mata, don't worry, it happens because of Kali Yuga. Но вы не переживайте, Матаджи говорит, это случается, потому что Кали-юга вокруг, поэтому это вот имеем то, что есть в эту эпоху. Okay. In our house is against to our husband, our family with this job. But with Prahlad Maharaj was enemy against of their father. А вы представьте себе, вы говорите, говорит Гуру Махарадж, что у вас там муж против вашей духовной практики или ваша семья, а Прахлад Махарадж родился в семье демонов, его отец был против этого всего, и отец демон, очень, очень сильный демон. So Prahlad Maharaj was stopped? No, he continued. И разве Прахлад Махарадж остановился? Разве его это остановило, что его отец был против того, чем он занимался? Нет, он продолжил. His father tried to kill them many times, but he was not successful on this moment because И вот, Lord, he was good devotee and God was helping them each и вот его, moment. и вот его отец Хираньякашипу, этот могущий и всемогущий демон, пытался его столько раз убить, Прохлада, но ему не удалось. Почему? Потому что Прохлада был преданным Господа, а преданные Господа всегда под его защитой. Nobody doesn't know, Hiranyakashipu and Hiranyaksh, how much he was like powerful. И вот два эти брата, Хираньякашипу и Хараньякша, вы знаете, насколько сильными они были, насколько сильные эти были демоны. You can imagine how much he is big. Hiranyaksh, brother of Hiranyakashipu, he took this all our earth. He take this earth and like go inside the ocean, Yes. Вот inside the Хираньякша, patal. вы можете себе представить, говорить, насколько могуч, велик был этот демон, силен этот демон, что он просто взял эту землю всю как маленький мячик, как маленькую игрушку и поместил ее в воды океана. Can you keep some big stone? Irina, you can? Вот. I'm asking to Irina, she can take some big stone, very big stone. Ирочка, ты можешь поднять большой-большой камень, спрашивает Гуру Махарадж. He took this all earth, all over world, like India, England, Ukraine, German, Poland, Holland, everywhere is a so big. He took this like this in this hand. You can imagine how much he is powerful. He took like this all over earth. Ну, Гуру Махарадж, конечно, привел пример с Ирочкой. Ирочкой нечего поднимать, небольшие камни, ничего большого, но для того, чтобы показать силу этого демона, что он говорит, он просто как игрался этой землей, как мячиком, он просто взял эту землю, как мячик, и опустил, бросил ее в воду, да. Гуру Махарадж говорит, ты можешь поднять большой камень? Ну, не можешь поднять. То есть имеется в виду, что насколько силища была у него невероятная, у этого Хараньякши. So we doesn't know how he will be big, but we can see the earth. Earth is so big. Мы не Where можем you are, представить себе, как, where Mataji from America, you Ukraine, I'm India. How насколько, do this everything? He took this everything like this. насколько большой был этот демон, но мы можем представить, насколько большая, говорит Гуру Махарадж, наша земля. Если я живу в Индии, Матаджи Марина живет в Америке, Матаджи Ирина живет в Украине, и
получается, мы можем представить себе, что Земля, да, действительно большая, а он поднял эту землю и бросил ее в океан. And when we see Lord Krishna took this Govardhan hills on their finger, it is not big job for them. Even demon can taking holding all over earth. So this is nothing for Krishna. Ну и теперь мы можем себе представить, что Господь Кришна, когда поднял на мизинце левой руки весь холм Говардан, то для него это вообще не составляло никакого труда, потому что он Господь. Если уж какой-то демон поднимал всю землю и бросал ее в воду. Okay. This story of Hiranyaksh brother or Hiranyakashipu. If Это история про братьев Хираньякшу и Хираньякашипу. Irina, you like your sister should be like same as you, like you have a 70 kg, she also will be 70 or maybe 50 kg. Sister of Irina, it's question? As an example, maybe Irina have 70 kg weight, so their sister or less than 50. Гуру Махарадж сейчас спрашивает, Ирочка, тебя, если у тебя 60 килограммов, то у твоей сестры тоже 50 килограммов, 60 килограммов, я так понимаю, веса должно быть? Или что-то будет по-другому? Нет, я думаю, что у моей сестры может быть все по-другому, не только вес. Not only waist, but like sister of Irina has something different. If Irina has, for example, 60 kilograms, Maybe something similar. но Maybe something she is similar. 70, she will be 50. Но что-то, говорит, может быть и похожее. Одинаково. Hiranyaksh is so much big, so you can imagine how should be Hiranyakashipu. He also is similar to him. Что, ну, сейчас это пример, я не знаю, как бы, насколько он корректен, но, ну, потому что, опять-таки, с женщинами все по-другому. И про камни вот этот пример, и что был, то, как бы, ну, мы, наверное, не сильно можем понять. А сейчас Гуру Махарадж хотел сказать, что когда у нас есть братья или сестры, то у нас есть что-то очень похожее. Мы как бы дети одних родителей, и поэтому он говорит, если вы поняли, что Хираньякша мог поднять эту землю, то насколько могущественным был и Хираньякашипу, как его брат. Вот. Like this, Hiranyakashipu trying to kill this Prahlad many hundred times. In the last time, he become so tired. И вот But he didn't Хираньякашипу successful in this job. пытался просто сотни попыток сделать для того, чтобы убить своего сына Прохлада Махараджа. Он даже устал от этого. Вот представьте себе, говорит, вот такой могущественный, сильный демон устал от этих попыток убить своего ребенка. Because God was helping to him in this moment. Господь помогал ему в этот момент, спасал Прохладу. So God helping to Prahlad Maharaj, his enemy was his father. So why God will not help to us if we will do some spiritual practice for God? И вот говорит Гуру Махарадж сейчас, что да, Господь помогал Прохладу Махараджу даже по отношению к его отцу, который его враг. А если мы занимаемся духовной практикой, если мы действительно преданные Господа, почему Господь не поможет нам? Конечно, поможет. I'm just forgetting name of that Mataji. She told me, Guru Maharaj, I cannot be present on yagya because of my husband is against to be this yagya. Я не помню, конечно, имя сейчас этой Матаджи, которая сказала мне, что не могу присутствовать на яге, потому что муж против этого, что муж не хочет, чтобы я присутствовала. Yes, it happens because of effect of this yoga. Это все есть влияние этой эпохи, этой юги, этой Кали-юги, в которой мы живем. When this Hiranyakashipu was died, he received like Vishnu Loka, Vaikuntha. И вот когда Хираньякашипу был побежден Господом Вишну в форме Нарасимхидева, он достиг Господа, он вернулся к Господу, он вернулся на Вайкунтху. And until this moment,
Prahlad Maharaj, when Narsimhadev appeared until this Hiranyakashipu, after this Prahlad Maharaj, Lord Narsimha asking to Prahlad Maharaj, ask me some wishes, what you want. И вот тогда, когда это все случилось, когда уже Господь Нарасимха расправился из Хираньякашипу, он спросил Прохладу Махараджа, что ты хочешь, просил меня все, что ты хочешь. Prahlad Maharaj is really so kind. И действительно, Прохлада был очень-очень добр. What he asking in the last moment, you know, all his life his father hurt him so much. Even he put him in some like a room. He didn't give him 3 months any food, any water. He tried to kill him many a trick. И вот действительно Прохлада был очень милосердным, очень добрым, говорит Гуру Махарадж. Несмотря на то, что его отец всю его жизнь пытался его убить, вот даже 3 месяца закрывал его в комнате без воды, без еды, не давал ему ничего. Narsimhadev asked, my dear, what you want? I will give you everything. In the last moment, he asked, my dear God, Narsimha, I have only one wish. My father should be go on Vaikuntha. You can imagine. Есть. И тогда последнее желание, когда сказал Нарасимха, что вот я явился к тебе, можешь просить все, что ты хочешь, Прохлада Махарадж сказал Нарасимхе, я хочу, о мой Господь, чтобы ты сделал так, чтобы мой отец Хираньякашипу достиг Бога, достиг Вайкунтхи. So we can change our all, not our only our life, our family life also we can change if we are connected with spirituality. И вот мы можем менять не только нашу жизнь, когда мы связаны с духовностью, когда мы продвигаемся по духовному пути. Мы можем менять жизнь всей нашей семьи, всех наших родственников, потому что мы связаны с ними. Shastra is telling when that people do some spiritual practice, their 7 generation go paradise. И вот в Шастре Not говорится, 27, 21 generation go paradise. в Шастре говорится, что тот человек, который занимается духовной практикой, то 21 его поколение идет в рай. 7 generation from before, like their pitris. 7 поколений до этого человека, как наши питри, как наши предки. 7 generation will born, that also will go direct. Godhead. 7 те, которые еще родятся после нас, то есть в будущем, они тоже пойдут к Богу, если мы занимаемся духовной практикой. 14 and 7 generation where you born, like Irina Silotka, you born your mother family. Your mother family 7 generation also will go Godhead. 7 generation your husband like generation as like they left their body like pitris, and 7 generation will born from you, like your son, his son's daughter, son, like this 21 generation. Shastra is telling this. И 7 поколений – это с той семьи, откуда мы пришли, откуда мы родились, да, то есть как бы потому что если я родилась в семье своих родителей, я вышла замуж, у меня уже эти родственники мужа считаются для женщины, так вот 7 поколений у женщины тех родственников, которые по линии матери, то есть вот этого рода тоже будут спасены. So, okay. Thank you very much, Guru Maharaj. Jai Shri Ram. Jai Shri Ram. Our time is complete. See you tomorrow morning. We will do